Друзья, всех приветствую на канале Календарь Рыболова. Меня зовут Алексей. Мы с Карлосом уже приближаемся к хижине рыболова. Уже знакомые очертания. И как всегда здесь такая небольшая лагуна, такое как бы углубление. И ветер здесь всегда тише. Вот. А до этого пришлось снова бороться с волнами и ветром. Карлоса бедного укачало. Вот. Ну а я уже не переживал, что из-за столь сильного ветра мне не хватит заряда аккумулятора. Потому что я сегодня полностью на зеленой энергии, на энергии солнца. Вот такая панелька, 120 ватт она мощностью. Постоянно подзаряжает аккумулятор. И к тому же проще идти на моторе электрическом, когда панель постоянно подпитывает аккумулятор, и у него нет такой большой просадки по напряжению от нагрузки электромотора. И получается, что она едет быстрее. Чем выше напряжение, тем моторчик больше развивает скорость. Но все равно сегодня очень долго шли. Сильный ветер был. Даже есть такие участки, где волна очень такая серьезная, что если бросишь румпель, развернет, но если не перевернет, так хлюпнет в волну и будет полная сразу лодка воды. И все электроприборы там и так далее, все, что боится воды, будет испорчено. А это нам надо? Правильно, это нам не надо. Так, ну еще минут 5-10 и мы будем на месте. Кажется, подходим. Хотя домика абсолютно не видно. Местность понемногу меняется. Деревья падают. Камыш зарастает. Уже сразу не узнаешь, то это место или нет. Да, вижу свои рогачики. Я в прошлый раз ставил, чтобы порыбачить, но с рыбалкой совсем не получилось почему-то. Так, Карлос, прибыли. Давай, принимай ванну, как ты любишь. Тебе скупнуться надо. Давай. Ну вот, купнулся. Купнулся. Что-то ты сегодня без удовольствия. Обычно сам прыгаешь, а тут тебе помочь пришлось. Да, лодка сегодня тяжеленная. Не могу вытянуть на берег. Вещей очень много. Взял в этот раз спиннинг. Буду пробовать ловить окуня на уху. А также буду делать бортовые удочки. Поставлю такие якоря. Вот этот жучок не долетел, чуть-чуть не съели его. Поставлю якоря метрах на 6-7. Закормлю место. Сегодня первым делом замочу прикормку. Вот сделаю якоря и закормлюсь. Потому что рыбка может там в первый день быть неактивной. Не сразу придет на корм. А вот завтра утром уже будут шансы неплохо половить. Послезавтра. Вот. Ну а дня через 3 уже начинает стабильно, хорошо клевать. Ну это по прошлым годам ориентируюсь. Я думаю, что в этот раз я без рыбы не останусь. И на это есть причина. Попробуйте угадать, какая именно. Почему я в этот раз уверен в результативной рыбалке. Панельку далеко нести нет смысла. Солнца там под деревьями нет. Я даже ее, возможно, буду брать с собой на рыбалку и в лодке смогу полностью зарядить аккумулятор. Так что догадались, почему я в этом походе собираюсь наловить много рыбы? Кто догадался, пишите в комментарии. Погодка хорошая.
Дожди перед этим шли. Сейчас тепло. По идее должны быть грибы. А, уже вижу. Вот он. Грибочек. Их тут много обычно растет. Что там, Карлос? Все в порядке? Все на месте? Моющее средство валяется что-то на полу. Мыши, наверное, баловались. Пойдем, Карлос, догоняй. Что ты улегся? Рано еще. О, лучок не засох еще. А, гриб, правда, куда-то делся. Кто-то его съел, наверное. Лучок не съели, а гриб съели. Вот еще один грибочек. На этом месте их обычно очень много растет. Каждый год именно на этом месте. Очень я доволен, как ведет себя аккумулятор вместе с солнечной панелькой. 13,3 вольта. А это говорит о том, что это почти вечный двигатель для лодки. И это учитывая, что в принципе сегодня облачно, солнце было далеко не всегда. Против, опять же, ветра и больших волн, наверное, в этот раз сильнее всего дул ветер. Если бы не панелька, то было бы намного дольше дорога. А здесь тишина и благодать. Как будто и не было шторма. Сейчас замачиваю сухарики для прикормки. И потом занимаюсь якорями. Для якорей придется пожертвовать несколькими кирпичами из печки. Думаю, штук 6 хватит на 2 якоря по 3 штуки. Можно подумать, что будет сильным ветром стягивать, недостаточно веса. Я все равно не хочу использовать мешки, потому что люблю нырять, и когда видишь вот эту вот куча хлама на дне, очень неприятно. И когда сам прилагаешь к этому руку, вдвойне неприятнее. Поэтому не буду я захламлять дно. Кирпичи, даже, их, во-первых, проще вытащить. Это, во-первых. А во-вторых, кирпичи, это камни условно. А когда там вот эти вот пластик, кульки, всякая другая вот эта, которая будет очень долго перерабатываться, в общем, поняли вы, перегнивать. Вот. Печку, кстати, мне порекомендовали интересную идею. Из цемента сделать печку ракетного типа. Почему из цемента? Я уже пробовал сделать на открытом воздухе из глины, но она, понятно, что дождями размывается. А цемент, как бы, это хороший вариант. Ракетная мне намного больше нравится, там меньше дровишек, и она вот за счет вот этой вот тяги хорошо так разгорается, и готовить удобнее. В общем, ладно. Связываю кирпичи проволокой, а уже к проволоке, к петельке привяжу веревку. Много проволоки осталось с землянки. Потом я привязывал иногда кое-где бревнышки, там, где не полностью было обсыпано землей. Потом я их посрезал, теперь можно использовать для якорей, например. Думаю, связать сначала в 2 местах, и там 2, и потом эти 2. Мне кажется, так должно быть прочнее. Так, комарики, отстаньте. Наверное, надо развести огонь, погонять этих кровопийцев. Так, теперь вот нижний с средним смотаю. А теперь, если их
стянуть вот так между собой, то меньше шансов, что кирпич выскользнет. Так, и теперь третий. Сюда. О, нормальный вес. Для небольшой лодочки, я думаю, вполне сойдет. И у меня есть очень интересный лайфхак по поводу рыбалки с якорей. И вот особенно вот, как в моем случае, не очень больших тяжелых якорей. Я думаю, пригодится для рыбаков. Это я самостоятельно придумал. И думаю, что однозначно это очень хорошая идея. Дальше я вам объясню, о чем речь. Так, взял я 20 метров веревки. Если глубина будет метров 6, то желательно якоря ставить подальше. Не прямо вот так с бортов бросить с кормы и с носа, а сделать так растяжку, чтобы кирпичи, ну, веревка вот так шла градусов под 45 от дна к лодке кверху. Вот, поэтому 20 метров как раз, я думаю, будет нормально. И не буду ее резать. Зачем портить целую веревочку? А привяжу к одному якорю, а второй конец к другому. Так, здесь желательно обпалить. Вот это начала распушиваться синтетическая веревка. Обпалю, привяжу к этому, сделаю второй точно такой же и привяжу ко второму. И посередине, на 10 метрах, вот между посередине этой веревки, привяжу бутылочку пустую, чтобы она плавала. Вот, и тогда я буду подходить к бутылке. Ну, короче, дальше увидите. Дальше будет интересно. Мне самому понравилась идея. Думаю, что работать будет отлично. Так, сухарики. Сухарики размокли полностью. Воды как раз угадал. Так, что-то комарики меня достают. Рыбка плещется. Так, якоря собрал. Вот ровно по центру сделал петельку, такую на удавку для бутылки пластиковой. Теперь можно смотать и удобно по очереди их забросить. Теперь прикормка. Сухарики полностью размокли, мягенькие, легко ломаются в середине. Главное, чтобы в середине не было твердого еще. Дома у меня были заготовки домашние, так сказать. Перловка, горох, еще там, ну, в общем, всякие разные крупы, что были. То и сварил. Собирался на рыбалку, но не удалось пойти, планы поменялись. Вот, поэтому заморозил, вот сейчас привез. О, похоже, еще не растаяло. Ну и немного сыпучки добавлю. Глину пока не буду, ну посмотрим, как будут шары. В общем, сейчас даже шары не обязательно. Сейчас хочу по площади разбросать вокруг. Прямо со всех сторон лодки, со всех сторон якорей. Чтобы они находились, каждое зернышко, далеко друг от друга. И рыба просто пришла как бы на запах, на большое пятно, чтобы она крутилась где-то рядом. А с утра уже закормлю именно шарами прямо под поплавки. С борта буду опускать шарики. Вот такая вот задумка. Так долго, столько времени прошло с утра. И до сих пор не размерзлись на жаре. Так, это может все не утонуть, если ее не утяжелить глиной.
Камеру с собой в лодку не буду брать, а то утоплю с этими кирпичами. Тут сейчас неудобно будет. Так что потом уже, когда якоря поставлю, покажу, что к чему. Карл, ты там уже заскучал? Не переживай, я тебя не оставил. Поставил якоря, ветер там, конечно, здесь практически не ощущается, такое еле вроде, еле дует. А там и волна большая, хотя, ну сколько там, метров 100 от берега отошел. В общем, поставил якоря. Сейчас расскажу, в чем новшество, что я такого придумал. Неохота мотор снимать. Но, наверное, лучше снять. Надо воду вылить. Набралась, когда по волнам ходил. Ну а для удобства рыбалки с лодки с якорей придумал я вот что. Использовать вот такую резинку для крепления всякого багажа. В общем, мысль какая. Я уже попробовал, в принципе, все нормально. Даже на большой волне меня неплохо держало. Объясняю. В общем, лодка даже такая небольшая имеет очень приличную грузоподъемность. Ну, я помню, там мы в детстве или просто с детьми там грузились на эту, ну, на такую же лодку подобную. Могли там, ну, не знаю, человек 8-10 запросто залезть так по бортам. Просто купались там, баловались. Вот. И она даже не думала утонуть. То есть у нее там сумасшедший запас грузоподъемности. Вот. И когда мы опускаем якоря, пусть то мешки, в лучшем случае, ну, в мешке там будет камней этих, это в лучшем случае килограмм 20, я так думаю. Потому что, ну, никто не набивает полный такой огромный мешок, и то я даже не знаю, что туда, если, ну, песка чистого, может, он будет, конечно, тяжелее, но навряд ли. Обычно так набирают там третью часть или половину. В общем, смысл в чем? Пусть там даже 50 килограмм в каждом мешке на двух якорях. Но когда вы привязались и разыгралась волна, вот, вы привязались, не было волны, а потом вас подбрасывает. То есть у нее сумасшедшая подъемная сила в этой лодке. То есть она либо порвет веревку, либо потянет эти якоря друг к другу, если вы на растяжке стоите. И со временем они всегда сползаются ближе и ближе и ближе, и в итоге уже остаются прямо под лодкой, возле носа и кормы. И все равно потом вы привязались, опять же, в тихую погоду, началась волна, и они там вот так вот будут подскакивать, скакать, танцевать и пугать рыбу. А я придумал завязать петельку на краю каждого якоря и цепляюсь вот этой резиновым амортизатором. И теперь, когда волной меня поднимает, резинка растягивается, якорь не тянет. Так что берите на вооружение. Думаю, неплохая идея. Нужно приготовить еще прикормки, сварить перловочки. Точнее так, запарить. Я ее сейчас кирпичики выставлю, костер разгорится. Поставлю решетку. Только закипит, и пусть оно доходит уже на медленном огне, потухнет, там до утра будет то, что нужно. Так, ну что, про лайфхак для рыбалки с якоря рассказал. Теперь, почему же я все-таки рассчитываю наловить рыбу? Тут все банально. Я не брал с собой еду. Взял буквально пару морковочек, пару лучков, чтобы уху сварить. И специи с солью. Специи для рыбы. Поэтому основной мой рацион, ну, основной и, можно сказать, единственный, это будет рыба. Ну, я надеюсь, что она будет. Хотя вы знаете, что меня не сильно страшит несколько дней не поесть.
Но я не планировал голодать. Собираюсь пожарить лещика, запечь, может быть, в фольге. Взял разные там маринады, приправы. Вот. Так что рыбные дни у меня впереди. Дожди были, дрова сырые. Костерок никак не разойдется. Уже вечереет, скоро будет темно. Сейчас занесу вещи в дом и буду варить прикормку. Так, рыбе сейчас приготовлю поесть. Карлосу насыплю. Но сам я, похоже, сегодня без ужина. Сейчас. Чего ты скачешь? В костер сейчас запрыгнешь, жопу поджаришь, уйди оттуда. Да, даю. Это другие косточки, сказали, тебе понравится. Карлос, не наглей. Давай, распробуй. Главное, чтобы не получилось, как в мультике «Горшочек вари», чтобы не начала вылазить. Перловка так не слабо разбухает. Да, это единственные, которые Карлос так прямо хорошо уминает. Так, перловка варится. Надо двери закрывать, то комарики залетят. А что ж я вас обдурил, получается. Сказал, еду не взял. А перловки несколько пачек, гороха. Так что с голода не пропаду. Да, вещичек на лодке можно притащить сколько хочешь. Главное правильно распределить по лодке, чтобы волной не сильно захлестывала в воду. Вот. Сегодня взял очередной раз гамак. По-моему, уже 3-й или 4-й раз я его приношу. Никак не натяну. Сейчас хоть... Ух ты, что-то порвалось уже. Посмотреть на него хоть, как оно. Так, веревочка есть. Он такой не сетчатый, а тряпичный. Надеюсь, я в него помещусь. И надеюсь, он меня выдержит. Потому что это китайское изделие. А тут всяко можно ожидать. В общем, завтра повешу. Буду балдеть. Набрал кучу аккумуляторов. Пила. Да, вот обновочка. Шуруповерт. Мой старенький уже совсем крякнул. Потом как-то работал таким сетевым. А вот пришло время прикупить. Так что работы много, инструмента тоже. Кто любит видео с работой, ожидайте, скоро будет. Я сам люблю посмотреть, когда кто-то работает. И вот смотрю и не могу сидеть, когда кто-то работает. И стараюсь прилечь, так намного удобнее смотреть. Шутка юмора, если что. Так, вот еще есть электрическая зарядка моя от аккумулятора. Подключается к аккумулятору. И я смогу все
к большому аккумулятору, смогу заряжать свои вот эти вот. Панельку я уже поставил. Вот здесь она под окошком, сейчас покажу. Вон там аккумулятор сбоку, уже темно на улице. Там, конечно, мало шансов, что она будет хорошо заряжать аккумулятор, но все равно даже через листву будет проходить и какой-нибудь там пол или 1 ампер. Ну, посмотрим завтра с утра, если солнышко будет. На прямом солнце панелька должна давать, по-моему, ток короткого замыкания 7 ампер, а максимально 6. И, кстати, она давала сегодня 6 ампер. Правда, так, ну, кратковременно, когда повернулся, так, видимо, четко угол попал, там, солнце. А так 5,5 долго держала. Потом солнце чуть-чуть повернулось, ушло, там, 4. Ну, по-разному, короче говоря. Но выдавала даже свою максимальную мощность, хотя ей уже, ну, короче, точно больше 5 лет. Ну, или около того. Вот как только я начал вести канал, вот так и купил ее. Еще хотел вот этот топчанчик поставить там, где он стоял, на него погрузить вещи. Не перелечь. Полежу я здесь пока. А топ комментариев, конечно, это: почему спишь на чужой кровати? Не буду уже ничего объяснять. Вот здесь вот в правом углу будет ссылка. Там небольшое видео. Это одно из там первых, ну, короче, старые видео мои. И это полностью ответит на ваш вопрос, почему я сплю на чужой кровати. Обязательно посмотрите, оно не сильно длинное, и все станет понятно. Так, перловочка уже на подходе, но так многовато углей, нельзя бросать, может подгореть. Немного посижу, посмотрю. Хотел сказать на закат, но закатов здесь нет, здесь только восходы. Летучие мышки маленькие летают. Ну все, спокойной ночи. Увидимся утром.